Всем привет! Сегодня мы будем делать многоразовые маски из ткани, из хлопчатобумажной ткани. Нам понадобится выкройка ткани, любая ткань, хлопчатобумажная ткань. Да? У нас 3 выкройки. Получается с выточками взрослая, детская и со складочками. Ну, начнем, наверное, с выточками. У нас есть уже готовая выкройка, по которой мы уже сделали шаблон. Да, складываем ткань пополам и вставляем на припуски с 2 сторон. Здесь у нас получается вот выточки. Да, верхняя часть 4 сантиметра, нижняя часть 3 сантиметра. А внутренняя часть у нас получается будет 2 слоя марли, да? Она, получается, должна быть, вот где будем привязывать ниточку, короче. Что мы делаем? Мы лицевой частью поворачиваем, да, ткань и пристрочим. Для этого нам нужна швейная машинка. Сантиметр. Подождите, мы пропустили, как самый важный деталь. Мы пропустили самую первую деталь выточки. Что нам нужно сделать? Что нам нужно сделать? Верхняя 4, нижняя 3 сантиметра. Верхняя 4, нижняя 3 сантиметра. Верхняя 4, нижняя 3 сантиметра. То же самое проделываем с внутренней частью. Теперь слаживаем лицевой частью друг к другу. Так, смотрим. Верхняя 4, нижняя 3. Здесь то же самое. 4, 3, да? Так, лицевой частью друг к другу. Выточки. Верхняя 4, нижняя 3. В разные стороны, чтобы здесь то же самое. Сильно большого утолщения. Так, лицевой частью друг к другу. Выточки. Верхняя 4, нижняя 3. В разные стороны, утолщение. Лицевой частью друг к другу. Утолщение. Лицевой частью друг к другу. Проделываем что-то. Утолщение. Лицевой частью друг к другу. Проделываем что-то.
В принципе, почти что готово. Это у нас получается детская версия. Завязываем кончики. Заводим вот образованную кулиску. Так, затягиваем. Получилось ему. Делайте чуть-чуть побольше. Так, покажем с этой стороны. Затянуть сильнее. В принципе, детская готова. Так, то есть внутренняя часть у нас двойная марля. Можно сделать тройную, четверную, как кто хочет. С этой стороны у нас фланель. Так, второй вариант у нас идет со складками, да? То есть у нас идет выкройка 28 сантиметров лист, 19,5, да? Это место сгиба, это вот на припуске, потом внутреннюю часть делаем меньше, и получается здесь у нас складки. Так, уже готовый материал. Тут получается обычный хлопок 28 на 19,5. Внутренняя часть по припускам получается, то есть остается на припуске, да? Так. Опять здесь получается, что мы делаем лицевой частью.
Можно все это, конечно, закрепить иголочками, чтобы все было ровненько. У нас получается хлопок внешний, и здесь внутренний слой. У нас 4 слоя, видите, да, хлопка. Скручи. С нижней стороны. Поворачиваю. У нас есть внешняя часть. Так, что мы теперь делаем? Делаем здесь на сантиметр строчку. Можно сделать пошире. В середину примерно, да? Скип. Берем одноразовую маску и достаем отсюда в середину проволоку и вталкиваем ее в нашу маску. Середина у нас визуально вот. И чтобы она у нас не гуляла, делаем 2 строчки. С одной стороны. Так, находим этот край. И с этой стороны. Теперь нужно сформировать складки. То есть у нас складки получается, на выкройке смотрим, да? 4 сантиметра, 2, 4 сантиметра, 2 сантиметра. Это можно делать, конечно, утюжком, так быстрее будет. Вот так. Вот. Закрепим иголками. С одной стороны и с другой стороны. Так, все. Теперь делаем здесь с внутренней стороны строчку, да, на машине, чтобы зафиксировать.
зафиксировали с одной стороны. И теперь со второй стороны. Ну вот почти все. Осталось сделать прибывку и вдеть туда резинку опять же, да? Опять же я ее пораньше поставила, чтобы не вдевать. Сделаем строчку. Шире сделаем. Опять же с другой стороны. В принципе, готово. Опять же завязываем. В принципе, эту часть тоже можно прострочить, а не завязывать, да? Но это самый простой способ. Единственное, нужно ее взять достаточно, затянуть, чтобы можно было вдеть. Вот одна сторона. Так, опять же туда затягиваем. Ну вот, то есть у нас получается, смотрите, здесь металлическая часть, она будет держать с верхней частью. Видите, то же самое получилось. Двухсторонняя, плотная. Нужно ее стирать, использовать много раз. То есть предлагаем вам вот, получается, два вида, да? С тремя разными выкройками. Детская, взрослая. Берегите себя, своих родных и будьте здоровы.